24 жовтня начальник кримінальної міліції Білгородністровського МВГ МВС України в Одеській області підполковник міліції Чолпан Сергій Васильович провів із міськими засобами масової інформації брифінг з приводу розкриття по гарячих слідах, розбійного нападу та вбивства. 22.10.2012 года в дежурную часть Белгороднестровского город-дела поступило телефонное сообщение из Белгороднестровской городской больницы о том, что в городскую больницу в хирургическое отделение была доставлена 82-летняя жительница города с ножевыми ранениями в области шеи и в области обеих ⁇ Щек э, лица ⁇ э, На место происшествия выехала, естественно, оперативная группа в полном составе, э, в том числе и руководство Белогоранистровского Значит, э, На месте происшествия квалифицированно был проведен осмотр места происшествия, в ходе которого установлены э, так сказать, э, те э, вещественные доказательства, которые в дальнейшем будут использованы для э, доказывания вины будущему обвиняемому. Значит, приехали в полном составе сотрудники уголовного розыска, сотрудники отделения участковых, которые путем проведения оперативно-розыскных мероприятий, путем проведения следственных мероприятий установили, была получена оперативная информация, которая указывала на лицо, которое совершило преступление. Но пока данные его не установлены были, И была получена оперативная информация, что якобы он должен, должен находиться должен находиться в районе дома 17 по улице Фрунзе. При посещении данного дома был установлен труп еще одной женщины, 82-летней вот с ножевыми ранениями спустя буквально полтора два часа нами был задерж... задержан гражданин э, Украины уроженец э, другого района нашей области Великой Михайловского, э, который э, подозревается в совершении двух э, особо тяжких преступлений разбой Покушение на убийство и убийство. В настоящее время возбуждены уголовные дела по статье 115 и по статье 187 части 3. Подозреваемое лицо помещено в ИВС Белграднестровского городдела. дела Проводятся в настоящее время оперативно-розыскные и следственные мероприятия для доказывания вины. настоящее время решается вопрос у ізбранніму міри присічені наразі. За даним фактом слідчим відділом Білгородністровського відділу міліції порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 187 розбій та частиною 1 статті 115 кримінального кодексу України умисне вбивство.